В глубинах Северного моря, на глубине 92 метров, таится загадка, словно сокрытая в темном лабиринте под толщей воды. Это история о северной аномалии, объекте, который появился из ниоткуда, затмив своим присутствием все известные представления, и затем исчез в завесе секретности, оставив после себя след из вопросов, подозрений, необъяснимых явлений и, возможно, глубоких исторических потрясений. Все началось в 2011 году, когда норвежская компания Deepscan Marine, специализирующаяся на исследовании морских глубин, наткнулась на нечто, выходящее за рамки обыденности. Эта команда энтузиастов, движимая жаждой познания и оснащенная передовым оборудованием, включая 60-метровое исследовательское судно Deep Explorer с вертолетной площадкой и современным комплексом камер, стала искать скрытые тайны, которые скрывает океан. Их предыдущие экспедиции уже принесли неожиданные результаты, включая обнаружение редких морских организмов, изучение карстовых провалов, которые казались вратами в неизвестное, и поиск обломков судов, чья судьба была забыта временем. Deepscan Marine даже провела успешные испытания глубоководного дрона «Аргус», разработанного совместно с учеными из Технического университета Бергена, что подтверждало их стремление к инновациям и освоению самых сложных участков морского дна. В 2016 году им удалось обнаружить обломки британской подводной лодки «Вайпер», затонувшей более века назад, что стало возможным благодаря сотрудничеству с британскими историками и подтвердило их способность проникать в самые тщательно охраняемые тайны прошлого. Но именно северная аномалия должна была стать их самым загадочным и, возможно, самым опасным открытием. В ходе одного из погружений в Северном море, в зоне, где холодные воды и мрачные течения скрывают множество тайн, команда обнаружила объект, который на первых снимках с дистанционно управляемых аппаратов напоминал космический корабль, приземлившийся в морских глубинах. Главной особенностью этого объекта, которая сразу же бросилась в глаза и заставила замереть сердца исследователей, была погрузочная камера, огромная платформа, напоминающая взлетно-посадочную полосу, которая, казалось, была создана для приема чего-то невероятного. Водолазы, оказавшиеся рядом с этим сооружением, ощущали себя крошечными фигурками на фоне его монументального масштаба, что лишь усиливало ощущение инопланетности находки. Круглый объект правильной формы, диаметром около 60 метров, без острых углов, его плавные изгибы словно были созданы неизвестным разумом, и 300-метровая полоса рядом, как будто приглашающая к посадке, создавали иллюзию приземления огромного космического аппарата на дно океана. Эта находка мгновенно привлекла внимание мировой общественности, породив множество смелых теорий и горячих споров. От предположения об инопланетном корабле, прибывшем с далеких звезд, до гипотез о фрагментах затонувшей Гипербореи, мифического континента, следы которого ищут ученые и энтузиасты. Вскоре после обнаружения аномалии начался процесс изучения объекта, который сулил невероятные открытия, но принес с собой и нечто тревожное. Химический анализ северной аномалии, проведенный с использованием самых современных методов, показал, что объект не был создан естественным путем, что сразу же вызвало волну новых предположений и догадок. Геолог Маркус Вайлер, один из ведущих экспертов, привлеченных к исследованию, провел тщательный анализ полученных данных и пришел к выводу, что объект, вероятно, состоит из сплава металлов, не встречающихся в природе, что еще больше усложняло загадку. Однако научное сообщество, известное своей осторожностью и стремлением к объективности, отнеслось к этой находке с долей скептицизма и критицизма. Некоторые ученые, хотя и признавали необычность объекта, склонялись к мысли о естественном происхождении, указывая на возможные недостатки качества первоначальных снимков, которые могли исказить реальность,
и на роль человеческого воображения, склонного видеть то, что хочет увидеть. Археолог Эрик Норт добавил, что подобные объекты, найденные в океанах мира, не являются уникальными и могут иметь геологическое происхождение, что должно было охладить пыл поклонников инопланетных версий. Вскоре после этого события начали развиваться по загадочному сценарию, словно невидимая рука вмешивалась в процесс. Результаты исследований, проведенных геологами из Осло, которые показывали неоднозначность происхождения объекта и поднимали новые вопросы, и данные DeepScan Marine, подтверждающие необычность находки, были стремительно удалены из открытых источников, словно кто-то старательно заметал следы. Более того, стало известно, что дело о северной аномалии было передано в юрисдикцию норвежских и датских спецслужб, что свидетельствовало о повышенном внимании со стороны правительственных структур и о том, что расследование выходит за рамки обычной научной работы. Члены команды DeepScan Marine, участвовавшие в погружениях, стали выглядеть встревоженными и осторожными, делясь своими наблюдениями лишь с ограниченным кругом лиц. Андерс Хольм, один из самых активных членов команды, выразил несогласие с официальной версией и до сих пор уверен в уникальности находки, продолжая утверждать, что они нашли нечто экстраординарное, что перевернуло бы все представления о прошлом и будущем человечества. С каждым днем вопросов, связанных с северной аномалией, становилось все больше, а ответы — все более туманными. Данные об электромагнитных всплесках, зафиксированных в первоначальных отчетах, которые могли пролить свет на природу объекта, были удалены из общего доступа вместе с большинством других материалов, связанных с аномалией. Водолазы, участвовавшие в исследовании, стали сообщать о странных явлениях, которые сопровождали их погружение, о трудностях с получением качественных снимков вблизи объекта, о помехах в работе электронного оборудования, которое внезапно отказывало, и о необъяснимом чувстве тревоги и дискомфорта, которое охватывало их в непосредственной близости от аномалии. Появились различные теории, пытающиеся объяснить эти загадочные явления, начиная от предположения о влиянии мощных электромагнитных полей, способных нарушать работу приборов и воздействовать на человеческий организм, и заканчивая гипотезами о неизвестных науке силах, выводящих из строя аппаратуру и вызывающих странные ощущения. Ученый Кристиан Линд, который изначально скептически относился к находке, но согласился принять участие в исследовании, чтобы оценить ее объективно, несколько раз общался с журналистами и признался, что это самая странная вещь, с которой ему приходилось сталкиваться в своей научной карьере. Он выразил обеспокоенность тем, что объект может таить в себе угрозу для человечества, и добавил, что у него больше вопросов, чем ответов. Однако вскоре после этих заявлений Линд перестал выходить на связь, словно его поглотила тьма. Журналисты, обеспокоенные его исчезновением, предприняли попытки найти его, но все попытки оказались безуспешными. Вскоре стало известно, что все телефоны и электроприборы в радиусе 25 метров от места нахождения аномалии перестали работать, что создало атмосферу мистики и страха. Кроме того, после погружений члены экипажа стали испытывать необъяснимые симптомы — мигрени, жар, ощущение, будто их разогрели в микроволновой печи, что говорило о воздействии неизвестного излучения или энергии. Почему были прекращены исследования северной аномалии, когда ответ был так близок? Почему было принято решение свернуть работу, оставив все вопросы без ответов, и переключиться на поиски других, менее загадочных объектов? Кто отдал приказ о запрете на дальнейший этап изучения аномалии? Эти вопросы до сих пор остаются без ответа, погребенные под толщей секретности и молчания. Несмотря на то, что Северное море содержит множество других интересных объектов, кто-то явно приложил усилия, чтобы прервать изучение аномалии и скрыть информацию от общественности. Теперь погружение в этом районе запрещено как для обычных дайверов,
которые могли бы случайно найти что-то интересное, так и для частных компаний, обладающих технологиями для проведения исследований. Запрет лишь усилил подозрение в том, что власти скрывают правду и боятся раскрыть то, что находится на дне моря. В 2019 году, после долгих лет молчания и сокрытия информации, ученые из Осло сделали официальное заявление, которое должно было развеять все сомнения и прекратить спекуляции. Они объявили, что северная аномалия является геологическим образованием, не имеющим признаков искусственного или инопланетного происхождения. Однако, что вызвало еще больше вопросов, они отказались отвечать на вопросы об электромагнитном излучении, о проблемах со здоровьем у членов экипажа и о том, почему были прекращены исследования. Официальные власти предприняли строгие меры, чтобы предотвратить любые попытки изучения этого объекта обычными людьми или частными организациями, словно боясь, что кто-то случайно раскроет то, что должно оставаться в тайне. Если северная аномалия — всего лишь геологическое образование, то почему такая секретность и такие жесткие запреты? Зачем власти тратят ресурсы на то, чтобы скрыть правду, если нечего скрывать? Возможно, спецслужбы продолжают изучать объект, проводя тайные исследования и скрывая результаты от общественности. Возможно, корабль, лежащий на дне Северного моря, продолжает посылать сигнал бедствия, ожидая, когда его услышат. Или, что еще более вероятно, мы имеем дело с чем-то настолько сложным и непостижимым, что его просто невозможно понять. Возможно, северная аномалия — это послание, которое мы должны расшифровать, чтобы понять наше место во Вселенной и нашу связь с другими цивилизациями. Возможно, когда-нибудь мы узнаем правду о том, что скрывается в глубинах Северного моря. Возможно, когда-нибудь мы поймем, кому принадлежит этот таинственный корабль, и что он делает на дне океана, и какую роль он играет в великой космической игре. Но пока северная аномалия остается загадкой, которая вечно будет тревожить наше воображение, напоминая о том, что мир полон тайн, которые ждут своего часа, чтобы быть раскрытыми, и о том, что реальность может быть гораздо сложнее и удивительнее, чем мы себе представляем. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.